Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards in the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. Приветствую вас, друзья, с вами Донатор, и в этом видео я научу вас получать деньги на ваш Kiwi кошелек абсолютно бесплатно с помощью вашего телефона. Никаких мошеннических схем, просто немного вашего личного времени, которое будет приносить вам вот такой вот доход, как у меня. Вы сейчас можете посмотреть, это пополнение моего Kiwi кошелька каждый день несколько раз с разных сайтов. И в этом видео я покажу вам эти сайты. Ссылочку на них я оставлю, как всегда, в закрепленном комментарии, но перед тем, как переходить, посмотрите мой подробный гайд, как на них, собственно, получать деньги, которые вы далее будете выводить уже на Kiwi кошелек. Ну а перед этим хочу рассказать вам про сайт dropmybox.ru. Ведь именно на сайте dropmybox.ru ты можешь получить себе абсолютно новенький смартфон, iPhone, видеокарту, игровую приставку или даже компьютер по очень низкой цене. Тебе нужно всего лишь открывать беспроигрышные кейсы, с которых тебе точно что-то упадет. А если вдруг тебе приз не понравился, ты сможешь продать его этому же сайту и еще раз испытать удачу на вырученные деньги. Ссылочку на сайт я оставлю в описании. Согласитесь, приятно вот так вот смотреть, как у тебя постоянно пополняются деньги на Kiwi, и ты тратишь их куда захочешь. Я вот недавно начал апгрейдить себе ПК, и удачно этими способами у меня все получается. Самое главное, как я уже сказал, это досмотреть видео до конца, чтобы понимать, как все устроено, как все работает, и вы уже совсем скоро будете вот так же, как я, получать денежки на Kiwi и наслаждаться этим. Кстати, этот вот телефон, который вы сейчас видите, я также приобрел благодаря этим способам, которые я вам сейчас покажу. Также вы сможете купить себе новый телефон, допустим, если у вас какой-нибудь старенький. Уже сами будете выбирать, апгрейдить ПК, покупать новый телефон или тратить на онлайн-игры. Кстати, напишите в комментариях, куда вы будете тратить деньги. К примеру, как я уже сказал, я собираюсь апгрейдить ПК. Ну что ж, друзья, не будем затягивать, и давайте я уже начну вам показывать эти сайты. Смотрите этот гайд внимательно и мотайте все на ус. И начну я с одного охеренного приложения, благодаря которому можно зарабатывать, играя, просто ничего не делая, не работая, просто играете и получаете за это деньги. Я просто охренел сам. Приложение действительно прикольное, игра сама по себе очень интересная, затягивает, и при этом ты получаешь за это еще и вот на Kiwi кошелек реальные деньги. И по моему мнению, это один из самых лучших способов получения деньги на Kiwi кошелек. Просто интересно и взрослому, и детям, даже школьникам этот способ будет действительно полезным. Итак, погнали. И это охеренное приложение называется Canon Master Shooting. Ссылку, как я уже сказал, смотрите в закрепленном комментарии. После того, как вы скачаете приложение, сразу введите промокод Diamond, по которому вы получите себе 100 рублей на счет. Верхние желтые монеты — это внутриигровая валюта, а зеленые эквивалентны рублям, то есть у меня сейчас 100 рублей на счету. Для начала игры просто нажмите на экран и начнется игра. Вам нужно стрелять в эти шарики, чтобы они на вас не попали, то есть не упали на вас. И вам нужно будет собирать монетки. На эти монетки вы сможете прокачивать свою пушку, а именно скорость стрельбы и урон. Вот я сейчас очень быстро проиграл, но если, допустим, вы собрали очень много монет, можете нажать X3 и, просмотрев рекламный видос, вы получите в 3 раза больше монет. В игре будет периодически выходить реклама, но нужно понимать, что за счет этой рекламы вы будете получать реальные деньги. И каков тут принцип заработка? Вы получаете рандомно деньги за ап левела. То есть я как только апну второй левел, у меня есть некоторый шанс получить реальные деньги и есть шанс получить обычные коины, то есть желтые монеты. К примеру, вот я только что апнул второй левел, нажимаем на открыть и выйдет видос или вообще реклама какая-нибудь, после просмотра которой я получу свою денежку, ну или же монетки. Закрываем и оп, у меня деньги. 4 рубля. 4 рубля, друзья мои, не знаю, вам видно, 4,3, вот. Прям возле значка доллара 4,3 рубля. Как прокачивать скорость выстрелов или урон? Вот здесь вот написано. Fire Speed — это скорость выстрелов, и Damage — это урон ваших выстрелов. Вот как мы видим, я уже немного прокачал урон и скорость выстрелов, и уже игра намного лучше стала идти, намного быстрее апаться левел. Хочу дать еще один вам совет по быстрой прокачке. Зайдите в игру, немножко поиграйте и сразу выходите. Тогда при перезаходе вам сразу начислят желтые монеты, на которые вы сразу сможете купить себе урон и скорость стрельбы. Также вот в магазине можно купить себе скины выстрелов, скины колес, скины пушки. В общем, сама по себе игра очень залипательная, я реально в нее залип, и при этом вам платятся за игру деньги. Поэтому я думаю, сама концепция этого заработка очень многим из вас, как и мне, очень понравится, и сама игра будет приносить реальное удовольствие и при этом заработок. Второй способ, который поможет вам зарабатывать деньги на Kiwi кошелек, это ваша страничка ВКонтакте, или даже не одна страничка. Чем больше у вас страничек ВКонтакте, да и вообще в социальных сетях, тем больше вы сможете зарабатывать.
Заработок здесь элементарный. Ставьте лайки, подписывайтесь в группы, делайте репосты и получаете за это реальные деньги. Охеренно? Мне кажется, это просто охеренно, и особо ничего делать не нужно, также быстренько. Поставил лайк, получил деньги, сделал репост, получил деньги, вступил в группу, получил деньги. Просто охрененный способ заработка. Принцип работы на сайте, который я сейчас вам покажу, одинаков как с мобильного телефона, так и с компьютера. Я покажу с компьютера, так как вам будет удобнее смотреть, да и мне удобнее показывать. Про регистрацию зацикливаться не будем, так как она здесь очень и очень легкая, просто входит через любую социальную сеть, или можете просто нажать регистрация, написать ваше имя, ваш реальный e-mail, пароль и повторить его. Согласен, зарегистрироваться, все. Далее для входа уже пишите ваш e-mail и пароль. Также можно зарегистрироваться с помощью любой социальной сети. Теперь о том, как здесь зарабатывать. Как только вы зарегистрировались и попали на сайт, сразу нажимайте «Заработать» и подключайте все социальные сети. Я подключил только ВКонтакте, мне хватает заработка с помощью ВКонтакте, но если вы хотите зарабатывать по максимуму, вам обязательно нужно будет подключить Twitter, Одноклассники, YouTube, Instagram и Google. Можете ничего этого не подключать, только как я работать с ВКонтакте, однако тогда заработок будет чуть поменьше. Далее, здесь будут выходить все задания, которые вам нужно будет выполнять, и сразу будет написана оплата, которую вы будете получать за выполнение задания. К примеру, давайте я сейчас покажу вам, как выполнять задание. Здесь можно почитать факт, в котором подробно написано, как выполнять задание и что нужно делать. И вообще информация по сайту. Теперь я расскажу небольшой секрет, благодаря которому можно на этом сайте заработать больше, чем остальные пользователи. Нужно, чтобы у вас было в ВКонтакте как можно больше друзей, да и в остальных социальных сетях. Ну а как же накрутить в социальной сети друзей? В Гугле или в любом другом поисковике набираете BossLike и выходит сайт первый bosslike.ru. Заходите на него, и там все уже понятно, там очень легко накрутить как друзей, так и подписчиков на любую группу ВКонтакте. Также обязательно на этом сайте нажмите эту галочку, чтобы получать уведомления о новых заданиях. Как только вы все эти задания выполните, нужно, чтобы вам приходило оповещение о новых заданиях. И если вы нажмете эту галочку, вам будут приходить оповещения, и вы сможете зарабатывать намного больше. Также для более хорошего заработка на данном сайте вы можете прибегнуть к определенной хитрости, то есть создать несколько фейковых аккаунтов ВКонтакте, накрутить туда 300-400 друзей с помощью BossLike, и также пройти регистрацию на этом сайте со своей странички ВКонтакте, фейковой, конечно же. И также выполнять все эти задания еще раз заработать на этом. То есть, к примеру, с одной странички ВКонтакте вы сегодня заработали 100 рублей, если у вас 5 страничек ВКонтакте, вы сможете заработать уже 500 рублей. Как вы думаете, это охеренно? Мне кажется, что это очень и очень охеренно. Так что не тяните резину и приступайте к заработку. Естественно, после того, когда смотрите это видео. Итак, друзья, пришло время для третьего сайта, который я вам очень хочу показать. Здесь уже вам нужно будет прилагать кое-какие усилия, но и заработок здесь не ограничен. То есть вы сколько хотите, столько и зарабатываете. Можете зарабатывать 50 рублей в день, 100 рублей в день, 1000, 2000 рублей в день. Все зависит только от вас. Однако я сейчас покажу, как зарабатывать по максимуму. И настоятельно рекомендую смотреть полностью этот гайд, так как нюансов здесь будет полно, и вы можете, пропустив что-то, зарабатывать меньше, чем могли бы. Следующий сайт, который я хочу вам показать, называется sourcepublic.com. Сайт работает давно, исправно платит и сам по себе является таким раскрученным сайтом, одним из топовых по заработку в интернете. Вывод денег производится на разные кошельки, WebMoney, Яндекс.Деньги, также есть Kiwi, который нам больше всего и нужен. И давайте-ка я вам вкратце сейчас расскажу, как здесь работать и зарабатывать хорошие деньги. Итак, после регистрации сразу нажимайте на мой аккаунт, заполняете все поля в категории настройки и анкеты и тест. Делается это очень легко и быстро, после чего вы сможете сразу приступать к заработку. Здесь несколько видов заработка, это задания, посещения, письма, серфинги, тесты. Больше всего денег вы сможете заработать с помощью заданий, сейчас я о них и расскажу. Итак, нажимаем на задание, и выходит список заданий, которые вы можете выполнять и получать за это деньги. Можете искать задания по спискам, то есть самые новые задания, автооплата, то есть не надо будет ждать, пока вам оплатят деньги за выполнение задания. Многоразовые — это задания, которые можно выполнять много раз. Очень полезная фишка. Сразу нажимайте на многоразовые и ищите самые выгодные, самые легкие многоразовые задания. Обычно долго искать не надо, максимум выполнений, вот мы можем увидеть здесь 8519 выполнений, значит это задание действительно
действительно легкое, и его можно выполнять. Также ищите несколько таких заданий, которые вы сможете каждый день очень быстро выполнять и очень хорошо на этом срабатывать. Также можете вот за 40 рублей задание выбрать и выполнять его каждый день. Допустим, мы выбрали задание, вот зарегистрировать 5 аккаунтов Gmail за 15 рублей, платят 15 рублей нам за это. Нажимаем на задание, и выходит страничка с заданием, то есть описание, что нужно нам сделать и что нужно для подтверждения. Если вам все понравилось, если вас все устроило, то есть нажимаете на кнопочку «Начать выполнение», и вас перебрасывает на сайт, на котором нужно будет что-то выполнять. А на страничке с заданием выходит такое поле, в которое нужно будет писать отчет о задании, то есть что от нас требуют. В данном случае после регистрации нам нужно будет написать здесь нашу почту, пароль, имя и фамилия. То есть этот аккаунт мы регаем не для себя, а для этого человека, и он платит нам за это 15 рублей. Я думаю, абсолютно ничего сложного в этом нет. После того, как вы написали все в отчете, что от вас требуется, то есть создали аккаунт, написали сюда ваш пароль, почту, имя и отправляете отчет, через некоторое время этот человек как только проверит это задание, и если вы все сделали верно, он вам оплатит 15 рублей. Если вы где-то допустили ошибку, он отправит вам задание на доработку и напишет, что конкретно вы сделали не так и что вам нужно будет сделать. Поэтому сильно не переживайте, если вдруг у вас что-то не получится, вам помогут. Допустим, вам это задание очень понравилось и вы хотите его выполнять каждый день. Нажимайте на вот эту вот звездочку «Добавить в избранное». Когда вы наберете несколько таких заданий, просто каждый день заходите на данный сайт, здесь нажимаете «Зарабатывать задания» и здесь выбираете «Избранные». Здесь выходят ваши задания, которые вы добавили в избранное. То есть задания, которые действительно очень легкие и хорошо оплачиваются. Если вам они понравились, вы добавляете в избранное и таким образом каждый день из избранного выполняете эти задания. И с каждым днем вы эти задания выполняете все быстрее и быстрее, так как выполняя каждый день одно и то же задание, вы привыкаете и делаете все на автомате. Такой вот способ заработка на данном сайте. И огромный плюс то, что здесь это не ограничено. Вы можете добавить 100 заданий по 50 рублей и зарабатывать таким образом 5000 рублей в день. И я считаю, что это просто охренительно. Ну что ж, друзья, я надеюсь, вам видео понравилось. Обязательно ставьте ваш великолепный лайк, обязательно подписывайтесь на канал и нажимайте колокольчик, чтобы не пропускать такие полезные ролики по заработку денег на ваш Kiwi кошелек. И обязательно используйте эти способы, чтобы зарабатывать на Kiwi кошелек. Если даже вам деньги срочно не нужны, все-таки я думаю, что когда у вас деньги копятся на Kiwi кошелек, вы найдете на что потратить эти деньги рано или поздно. Ну и с вами был Донатор, дорогие друзья. Всем большое еще раз спасибо за просмотр. Увидимся в новых ближайших роликах. Всем пока. Ой, 5 рублей, 8 рублей. Недавно эти способы узнал и сразу побежал сообщать вам. Раньше, как видите, я зарабатывал намного меньше на других способах. А как только я прознал эти способы, у меня вот даже тенги пришли, я не помню за что это. Вот такие вот дела, друзья. Спасибо. Спасибо, что досмотрели даже после конца. Всем пока.